тайге родимой, в северной стране, я пел певуньей крошкой весне, но голос мой подслушала земля и с ветром донесла до гордых стен Кремля. И вот, сияющее золотой тесьмой, нашло меня в моем краю письмо. Как сына я прижал его к груди, и распахнулись дали впереди. Мечта желанная свершилась наяву. Письмо сказала ехать мне в Москву и спеть напев моих весенних дум в кремлевском вечно молодом саду. Тогда впервые на моем веку под водой дали мне громаду эксекю с могучей грудью и в оперении стальном с раскинутым стремительно хвостом. Заклокотал свистяще чмокающий клюв, и птица ввысь ввелась, крылами не взмахнув. Так оторвался я от рек, лугов, полян, взлетев в воздушный необъятный океан. О, птица гордая, она меня несет в сверкающих просторах солнечных высот. Она неудержима и смела, как огнеблещущая молния стрела. Гремя раскатисто, как первый гром, летит она под голубым шатром. Несется эксюпюль крылата и легка, кометой прирезая облака. Родная, восьмигранная страна, сквозь дымку сизую едва ты мне видна. Мелькают грани гор сквозь волокно тумана, как на породе темных крыл тюльпана. Поля родные замелькали мелко, как перевернутая лапка серой белки, и светится озер аласных бирюза, как гоголей самцов глаза. А реки, скрадывая мощь и широту, вдруг будто стали тонкими этю. Ширококрылая, стремительная птица, не зная устали, неукротимо мчится. Песчинками мелькают села и луга, ладонью кажутся району округа. Гудит, гремит, неудержимо мчась, чтоб область прилететь, всего лишь нужен час. Такая птица в сказках лишь воспета, в просторах Азии спустившись для обеда. Вновь ринулась в воздушный свой пробег, в Европу стремляясь на ночлег. Так эксекю, не утомясь ничуть, стремительно преодолела путь. Из высоты орла достойной она спустилась плавно и спокойно. Тогда, открыв серебряные двери, я вышел и глазам своим не веря, себя спросил, каким пределом доставлен я орлом железнотелым. И вижу размахнувшуюся вдаль и ширину большую благодатную страну, где юной зеленью окутаны леса, где вся земля одета в гаруса, где, как ковры, легли поля на долы, где все овеяно величием и раздольем, земля, имеющая ароматный запах. Страна, не видевшая ни мощных и слабых, где воздух веет ласковым теплом, колеблемый спокойным ветерком, где никогда бураны и метели в свирепой ярости, наверное, не гудели. Тут я пошел, ступая осторожно, светисто-гладкой мраморной дорожкой, ступил на лестнице невиданного блеска, как камень, вымытый дождем у перелеска. Здесь все дорожки, словно золотые, здесь все тропинки крашено цветные. Так вот она, я думал, какова любимая народами Москва. Москва, тебя, как мать в суровый час войны, собою заслоняли и мои сыны. И вот стоишь ты в красоте нетленной, как золотой утес, венец вселенной. Ума не хватит, чтоб твою красу достойно писать. Любовь к груди несу, к тебе, Москва моя родная. Ты не имеешь ни конца, ни края, ты необъятна, как весной небеса. Сравнимы ли с тобой всех сказок чудеса? Казалось, тучи надо мной сомкнулись, бросая тень на светлый камень улиц. Но нет, то стали корпуса заводов на расстоянии дневного перехода. Казалось мне, что каменные скалы по-русски называются кварталы, но оказалось, что дворцов ряды из бронзовой серебряной руды, воздвигнутые на века и годы руками зодчих русского народа. И будто мы мерцает на стенах тех зданий луны голубоватое сияние, а на зарчатых боках багряно горячи играет солнце восходящего лучи.
По глянцу теплых тротуарных плит волна народная течет, шумит, кипит. Спешит Москва к большим делам идя, как дальний лес видна голов гряда, и словно бисерной узорчатой каймой пестреет улицы нарядной толпой. Здесь улицы, как летом берега, здесь люди стройные, как сочные куга. Здесь только пар веселых молодых, в одеждах, как из бронзы отлитых. Вот здесь-то я на улицах столицы увидел множество красавиц светлолицых, шуршащих нежными цветистыми шелками, блистающих лучистыми камнями, и видел, как я лучшие сыны сюда съезжаются со всех концов страны. За труд и подвиг славит их страна, сияют на груди достойных ордена. Шумит, кипит ликующий поток, на юг, на запад, север и восток, по площадям и улицам столицы, как будто из страны Хоро, гусей станицы, спешат с домами схожие подводы, перевозя из края в край несметные народы. Громада город дыбится вдали, разросся он во все концы земли, имеет ли предел могучий океан? Так необъятен город великан. Как хорошо здесь в городе большом. Восторженно мечтая, по Москве я шел, и вижу памятник огромный величавый, то в бронзе выкована гордость русской славы, то Пушкин, выставив вперед немного ногу, глядит на лютную московскую дорогу. Великий Пушкин, голову склоня, здороваясь, приветствует меня. Я сердцем бьющимся пред гением стоял, его слова братстве повторял. По скверам, где резвится детвора, у каждого обширного двора, и там, где площади сияния полны, где плещется дыхание весны, как будто говоря о времени счастливом, из камня с нежно-голубым отливом. Стоят прекрасные создания людей великих изваяния. Теперь иду, обрадован и смел я, и вот вошел в ворота подземелья. И что увидел я? Как ключ весенний, что берестянку мчит, стремителен и крут. Так гладко мягкие ступени людей, стоящих, быстро вниз несут. И на любой ступени став, ты спустишься в волшебные места. О, чудо! В крае северных широт я не видал таких земных красот. Дворцы подземные, цветные коридоры, наряднее и светлее, чем по весне просторы. Великой мудростью, отвагой создана счастливая подземная страна. И гордость наполняет грудь мою, перед Создателем восторг свой не таю. Да славен тот, кто планы создавал, кто землю рыл и мрамор кто тесал. Хвала и честь тем золотым рукам, кто труд свой скромный передал векам. Да будешь славен ты из века в век, российский, светлоумный человек. Москва, тобой развеяна незнание мгла. Москва, ты зори разума зажгла. Ведь ты была обителью всегда мужей искусств, науки и труда. Ты центр, где рос и креп из рода в род великий русский богатырь и народ. Столица наша, город златоглавый, Москва, земли родной краса и слава. В столетия поднятые выше облаков, ты сон сохраняешь для веков. Чтоб оборотни дьявольских родов с драконьей завистью на труд больших годов не влезли ночью с черной бедой, защищена ты каменной грядой. Блистающий, как солнечный металл, столпом священным ты сегодня стал. Неоседаемых граниты древних башен, стоишь ты на часах великим мира стражем, спустив к ногам в дни солнца бранный щит, а сердце несмолкаемо стучит. О, Кремль, гнездовье богатырской славы, твои пурпурно-золотые главы, что стали над землею в исполинский рост, увенчаны сиянием алых звезд. Горят они, в ночи не угасая, на весь широкий мир лучи бросая, и освещают всем народам племенам дорогу к радостным грядущим временам. Великий Кремль, так сказочно огромны твои просторно-лучезарные хоромы, священно обиталище твое. Великий Кремль, так сказочно огромны твои просторно-лучезарные хоромы, священно обиталище твое, страны надежная ограда, народа нашего отрада, славнейшего и славных всех веков, спасителя отчизны от оков, от неспровергов владыку черных сил, он мир и счастье пред нами воскресил.
И вот идет в порыве небывалом, вперед к счастливым перевалам. Народ России, для меня ты гений. Москва, овеяна ты славой по заслугам, ты грудью став навстречу смертным вьюгам, стояла, как утес незыблемой основой, и отразила шквал неистово суровый. Ты факел правды, мира, светлый разум, в кольце миров сияешь ты алмазом. Ты гулкий колокол, зовущий к счастью, к свету. Москва, живое сердце всей планеты. Все думы лучшие тебя я отдаю. Прими же песнь счастливую мою, не раз еще потомок воспоет бессмертное величие твое, и ты достойна всех земных похвал. Уруй, Москва, уруй, Айхал.